Здравствуйте, мои дорогие зрители! Я сегодня буду делать видеообзор на свои работы, так называемое портфолио. Многие думают, что я меньше года работаю печником, так как у меня свежий YouTube канал. Я хотел сделать видеообзор на свои работы, которые я смог найти в своих папках. Некоторые фотографии у меня отсутствуют, некоторые видео не делал. Я недавно видеообзоры стал делать. Но вот этот моя первая папка с проектом. Здесь у меня будет барбекю, здесь будут готовиться угли. Угли через вот то отверстие будут проходить в зону барбекю. Вот оно светится. То есть угли готовятся в одной камере, а барбекю делается в другой. Замысел такой. Ну, вроде как получилось красиво, симпатично. Извините за малое количество фоток. Это один из больших моих комплексов. Здесь русская печь, здесь присутствует барбекю, присутствует и под казан печушка. Над казаном, над плитой там пустое пространство. Туда ложится сетка, на сетке сушатся ягоды, грибы, все что угодно. У этого комплекса одновременно может работать две камеры, либо русская печь и барбекю, либо русская и казан. В общем, чего-то, но две. Третья уже не вытягивает труба. Это маленький камин, полуугловой. Там нету никакого зуба, он просто внутри пустой. Здесь юшка поворотная, обычного диаметра, как обычная юшка. Этот камин не дымит и хорошо справляется со своими обязанностями, хорошо аккумулирует тепло. И вот эта юшечка самых стандартных размеров, 15 на, наверное, все-таки 20 сантиметров диаметра на кругу. Вот такой угловой камин у меня был в практике. Это печь-камин, у него есть левая камера, правая камера и центральная камера на втором ярусе. Он может работать как и камин, как и печь-камин. То есть его надо разжигать как камин, там сверху над полочкой видно юшку, ее выдвигаете, разжигаете, и когда все разгорелось, ее закрываете. И выходные газы сгорания пойдут в левую камеру, потом в правую камеру, потом на второй этаж. Вот здесь, давайте сначала покажу. Вот здесь имеется в виду фундамент. Фундамент я моноличу стяжкой армирующей, так как старый фундамент из кирпича от русской печи оставался. Вот первый ряд уже делаю. Так как дом деревянный, вдоль деревянной стены я делаю кирпичное ребро, чтобы обезопасить стену от перегрева. Потом идет канал, как видите, сантиметров 6 шириной, и на всю высоту стены он такой будет подниматься. Из него будет отходить теплый воздух, чтобы не стену грызть, все-таки вот через эти отверстия будет выходить теплый воздух с левой и с правой стороны. Вот сама камера сгорания. Вот она и сверху, горячий воздух идет налево, попадает в камеру в левую, потом идет назад. Сейчас покажу, вот назад. И сзади переходит в правую камеру, а из правой камеры поднимается во второй ярус. Во втором ярусе он уже делает, как бы закручивается, там как бы купол находится, и уже попадает в трубу и уходит на улицу. Этот камин греет всем своим зеркалом. Из угла теплый воздух выходит через отдушины вдоль плинтуса. Вот обратите внимание, щель вдоль стены правой. Около левой стены ее пока не видно. Вот она.
там будет хорошо прогреваться стенки и будет уходить дополнительное тепло, которое будет улавливаться не стеной, а именно выходить в помещение и будет прогревать хорошо комнату. Вот там моя палатка стоит, я прямо в доме располагал палатку и там ночевал. Вот эта щель, через которую будет выходить тепло либо на второй этаж, либо на первый через вот эти отдушины вдоль плинтусов. Жалко, не сохранилась фотография со стороны чердака. Там на финише уже хорошо было видно колодец, через который заходит более холодный воздух и, продавливая его вниз, выходит и прогревает дополнительно помещение. Это голый камин квадратной формы. Первая камера у него как купол состоит, и вторая камера на втором ярусе тоже в виде купола. Получается это печь-камин купольного типа. Вот так она выглядит. Ну, вроде. Горит очень хорошо, тяга очень отличная. Ракочет камин. Гудит так и даже закрывается поддувало, потому что возникает очень большая тяга, что поддувало может само закрываться из-за того, что реактивный поток создается внутри печи. Смотрите, поддувало стоит ровно, его затягивает воздухом, сквозняком затягивает. Может быть, вы слышите, как тяга работает и гудит. Обратите внимание, там где замето, с левой стороны, там выбивной кирпич. Я не стал ставить лючок прочесной, я сделал выбивной кирпич. Когда придет время чистить печку, просто можно молоточком стукнуть, он легко вывалится, он промазан очень слабенько, специально для того, чтобы его можно было выбить. И после прочистки купола его обратно вмазываешь на глиняную смесь, и все красиво смотрится. Это модель другого углового камина с отопительным щитом. Это каминопечь. Столб горячего газа идет кверху от самого камина, а на задней стенке он идет вниз и потом возвращается опять вверх и в трубу. Эта каминопечь работает только как каминопечь. Ее нельзя запускать как камин, она не предусмотрена. Она работает и греет целиком всю вот эту конструкцию. Это еще один камин более строгого типа, а рачек у него нету. Жалко, у меня мало фотографий, я их для себя фотографировал, не собирался делать никаких блогов. А так было бы интересно показать его конструкцию, как он устроен. Сначала делался камин, беседка делалась потом, а потом я возвращался и делал трубу повыше. Потому на одних фотографиях видны потеки воды. Это потому что еще герметизации между крышей на тот момент не было. Вот здесь хорошо заметно, что вода не успела испариться. Я вот этот пенечек загонял повыше. Очень широкая труба.
сделано для того, потому что стенок нету, а сквозняк очень плохо влияет на барбекю. Оно начинает дымить, поэтому трубу сделаю пошире. Эта модель печь камина с плитой хорошо себя зарекомендовала. Тяга тоже хорошая, ракочет, гудит, тянет и мелкий пепел даже затягивает, если поддувало открыто полностью. Вот это прочесное отверстие одно, над плитой там стоит как бы маленький купол, и вот прочесное отверстие второе. Так все это выглядит. Тепла много из дверцы, так как лучевое тепло от открытого огня, но через стекло все-таки тоже проходит. Плита сильно раскаляется, тоже дает свое тепло. И за плитой дымоход, который идет на второй ярус, и тоже греет заднюю часть над плитой. Ну и вот этот маленький купол, который сверху, тоже аккумулирует остатки тепла. Тоже фотографий мало, ну то, что есть. Эта модель не моя. Я ночевал в домике, когда делал комплекс печной. И в домике вот такая печь была построена. Здесь газ идет кверху, стопки, духовочку минует, потом опускается вниз до самого пола и поднимается кверху. Осмотрев эту печь, я понял, что тяга у нее плохая именно из-за того, что дымоходы опускаются до самого пола. Да, стена прогревается, но тяга тут еле-еле хватает для работы печи. Никогда такие печи не делал и не хочу делать, так как на вот этом образце я хорошо увидел ее работоспособность, а работоспособность у нее хромает. Видны также затемнение, особенно у каминной дверцы с обратной стороны, вот с угла, обратите внимание, с правого угла, прямо из-под дверки выходит угар, и на кирпиче остается сажа. Также и у самой дверки. Это потому что тяга тут очень-очень плохая. А плохая, потому что горячий воздух должен идти кверху, но не опускаться до самого пола. Очень трудно опустить воздух горячий к полу, чтобы он потом опять еще и поднялся. Это русская печь, самая простая, с большой лежанкой, большая глубокая русская печь. Хорошо работает, труба тут не очень большого сечения, стандартного в кирпич внутреннее сечение трубы. Разжигается очень легко, горит, не дымит. Как видите, задымления нету. Этот ряд кирпича я на момент фотографии не успел доделать. Я его доделаю чуть позже, и сейчас вам все покажу. Обратите внимание, нету кирпичей, которые вертикальными швами находят другие вертикальные швы. Все запиливалось именно для того, чтобы кладка была красивее. Вот я уже доделал лежанку на момент этой фотографии. Если вы видите, как запилены лучики у арочки, обратите внимание. Вот таким образом я запиливал, когда делалась арочка. Сама арочка не запиливалась, кирпичики не идут не клешем, а так как у завода, просто идут половинками, поэтому швы здесь идут немножечко раскосые. Такая конструкция легче делается и дешевле. Хозяев устроила, хозяева рады. Но арочка немножечко смотрится, была бы лучше, если бы ее, конечно, запилили. Но это лишняя работа, которая стоит также денег.
Следующая моя работа. Следующая работа это будет камин уличный. Точнее не камин, это будет барбекю. Кирпич тут видите какой цветной, разноцветный. Это родошковический кирпич. Он что дешевле Витебского, но он более круглый, более банановый, так сказать, по форме. И цена у него на 30% дешевле, чем у Витебского. Витебский, к слову, тоже не самый хороший кирпич. Могли бы они его калибровать как-нибудь, потому что геометрия вообще у Витебского плохая. Нету 90 градусов, размеры пляшут плюс-минус 5 миллиметров. Это, по-моему, очень плохо. Следующее барбекю уличное, совмещенное с плитой. Вот это. В этом барбекю можно делать само барбекю, прямо на плите разводить углы. Снизу можно любоваться огнем, дверка стеклянная, для того, чтобы можно было поставить чугунок, когда нагревается внутреннее пространство, можно и что-нибудь потомить там, приготовить. Вот такая получилась интересная конструкция. Это домик охотников. Им надо было обязательно духовку, чтобы приготавливать свою добычу, видимо. Плиту выполнил с арочкой. Арочку тоже не запиливал, но запиливал стартовый кирпич вот таким образом, чтобы арочка сидела более плотнее. Сверху стоит ступенечка, это для того, чтобы сушить обувь. Она в пол кирпича вполне хватает, чтобы можно было ставить какие-нибудь сапоги, валенки после охоты. Охота, так понимаю, зимой происходит. Вот кирпичи я не запиливал, но делал насечки. Насечки для того, чтобы кирпич не выскользнул из своего места со временем. Все-таки печь она дышит, она двигается и немножечко туда-сюда. Кирпич может проскользнуть, для этого делал насечки. Труба, прошивка на трубе, чтобы дождик не попадал на чердачное помещение, сделал вот таким образом. Как видим, выходит стандартная труба из 5 кирпичей, потом она увеличивается до 4 кирпичей. И таким образом вода не попадает за трубу, а вот эта пяточка собирает как бы на себе атмосферные осадки, но не дает стекать по трубе ниже. Этот столбик по принципу печи Кузнецова. Снизу есть купол, большая топочная камера, сверху вторая камера, второй купол. И чтобы его чистить, есть посередине лючок. Тяга тоже очень хорошая. Если не закрыть поддувало, там мелкие щепочки, возможно, даже улетят. Жалко, видео нет, я бы с удовольствием показал. Эта печь тоже одна из самых интересных. Она очень большая, с лежанкой. Что главное, лежанка находится в стороне, а дымовые газы подходят к лежанке по верхнему каналу. Вот такая верхняя печь. Это сделано из кирпича Витебского, только цеха второго. Тут, как видите, нету краски, и кирпич более неровный. Вот там лежанка находится. Сверху подходят дымовые газы, опускаются в лежанку, делают круг и выходят обратно в печку, тоже поверху.
Вот она сама лежанка. Как видите, она на высоту табуретки. Ниже делать нельзя. После меня пришел другой печник, сказал, я сделаю ниже. Хозяева обрадовались, он переделал лежанку. Печь не заработала. Ну что ж, слушайте всех подряд. Вот сама печка, куда трава закидывают. Вот сам дымоход, который опускается в лежанку и уходит обратно через верх, обратно в печь. При замере температуры лежанку подходит газ, температура 90 градусов. Такой же температуры он выходит в атмосферу из трубы. Значит, конденсата в трубе не будет. Ну и лежанки тоже хватает своей температуры. Вот эта топочная камера, вид из одной из спален. И длинная печь, метра, не помню, уже метр 80, наверное, длина, вот, рассчитав его, все греет. Вот лючки прочистные. И сама печь, смотрите, она 1,5 кирпича толщиной, очень тоненькая, похожа на стену. Это военные технологии. Это камин тоже квадратный, угловой. Смотрите, я развернул трубу, чтобы она шла параллельно стене и чердачному помещению. В этом камине нету куполов. Есть только зуб, топочная часть. А вот эта труба, это как бы змеевик внутри. Он сидит неплотно в кирпичах, в случае чего его можно выдернуть оттуда. По задумке, змеевик должен греть пару батарей, которые будут находиться в доме. Вот такой змеевик сваренный, полунержавейка, полу из железа. Его можно легко вытащить, не разбирая печь. Это самое главное, если задумка у человека не удастся, камин разбирать не надо будет. Это моя разработка, печь Юзеева. Я ее автор. Смысл в том, чтобы раздвинуть дымоходы и увеличенной площадью обогрева больше снять тепла в помещение. При меньших размерах печки обогрев больше. Как бы смысл такой. Это так, грубочка. На ней есть небольшой купол. Но купол не для того, чтобы сверху была какая-то камера. Сверху стандартные 3 дымохода идут. Один продолговатый и 2 квадратных. Вот он, продолговатый и квадратные. Из топочной части газы поднимаются через 2 квадратных дымохода одновременно кверху, а потом опускаются в передний продолговатый дымоход. Продолговатый дымоход делится на 2 части, и газы потом через него опять поднимаются кверху и на выход. А вот эта Т-образная щель, она выдает лишнее тепло в комнату. Повторяюсь, это моя разработка печь Юзеева. Это самый обычный камин. Камин больше квадратный, без всяких премудростей, с одной полочкой. Декоративные решетки на нем стоят, стекла нету. Так он выглядел после замытия. Собачка греется, оценила тепло огня. А это уже лакированный, только люди поспешили лаком покрыть, камин полностью не просох, поэтому лак местами стал белым. Это модель русской печи с полочками, премудростями, красотой, с множеством арочек. Здесь есть летний ход, который дает
легкий розжиг в плите, так как у плиты большие дымоходы и сразу они не затопятся без летнего хода. Вот это юшечка летнего хода снизу, сверху основная юшка. Так, а это дальняя часть. Дальняя часть из дальней комнаты — это декорация. Как бы если смотреть на русскую печь, то с обратной ее стороны, сбоку, справа боку, вот так вот у нее бочина сделана. Стена кривая, поэтому я тоже по кривой стене сделал кирпичную кладку. Вот такая у меня получилась работа интересная. Это тоже печь-камин с плитой. Там плита 70 сантиметров длиной, она полностью от угла до угла. Вот такая глубокая. Выдает лишнее тепло, плюс приготовить что-то можно. Камин не очень большой, хорошо греется, хорошо тянет. Сверху находится купол по принципу печи Кузнецова. Это интересный экземпляр. Печь с водяным контуром охлаждения, конечно же. Это гидроаккумулятор. Он аккумулирует тепло. Бак внутри печи греется выхлопными газами, забирает тепло, а тепло он забирает очень сильно. Железо очень сильно греется, намного сильнее, чем кирпич. Вода нагретая аккумулирует тепло, и насос циркуляционный подает ее в батареи. Батарея находится в пристройке. Тем самым пристройка отапливается. Вот такая вот инженерная мысль. Вот такой вот бак. Фитинг сверху вы видите. Снизу аналогичный. Его, скорее всего, не видно, но он есть. Если с магистрали водоснабжения подключить воду к баку, если он даже перегреется, бак не лопнет, вода лишняя, перегретая, уйдет обратно в магистраль водоснабжения. То есть можно будет открыть холодную воду, горячую воду, но бак все-таки не лопнет, он будет постоянно теплым, и батареи тоже будут теплыми. Вот так выглядит готовая конструкция. Обратите внимание, как я запилил кирпич. Дверка нестандартная, я не смог выгнать кирпичи вровень с дверкой, потому пришлось сделать вот такой замок. То же самое, только вид сбоку. Так, это столбик, тоже по принципу Кузнецова сделанный. Внизу очень большая топочная камера. Полежки можно кидать примерно полметровые, даже 60 сантиметров напиленные. В общем, есть два купола. Снизу один, сверху второй. Тяга хорошая, дрова можно мелко не колоть, это преимущество. И на купольной печи уходит немножечко меньше материала. Также их проще чистить. Этот печь-камин тоже купольного типа. Тут сверху большой купол, а снизу топочная камера. Труба уходит не с самого верха, она уходит почти от самой топки, вниз опускается. То есть половина печи это занимает купол, где аккумулируется тепло, а сама труба
излишки выхлопных газов, которые уже полуостывшие, забирает почти от самой печи. Кирпич тут бэушный от разобранной старой печи, поэтому она конструкция будет штукатуриться. Это не очень качественные фотографии печи в бане из бэушного кирпича, частично оштукатуренная. Вот у нее горн, внутри трубы, это парогенератора, 3 штуки сзади, заплесканные с торца и проваренные. Парогенератор — это вот эти 3 трубы, все остальные трубы греют просто воздух, который вентиляторами гоняется по помещению и прогревает помещение перед тем, как сходить в баню. Вот они трубы, их приспособили, что туда тоже воду заливать. Вот маленькая трубочка стоит, это уже чтобы снимать тепло паром. Пар намного больше тепла переносит. А вот парогенератор, испарилки, вид испарилки. Вот 3 трубы. Вороночки небольшие. Вороночки нужны для того, чтобы пар не в лицо выстреливал, а бил в пол. Тем самым пол лучше прогревается. В банях всегда очень холодный пол, и пол прогревается в первую очередь. Здесь он сделан прогрев паром. Очень чистый пар. Все довольны. А бак водонагревания стоит, вот у него торчит часть бака из печки. Этот бак греет воду. Вот как-то так. Это печной комплекс, один из самых красивых, с большой столешницей, красивый. Но здесь есть свои нюансы. Половина печного комплекса находится на террасе, которая замоноличена самим домом, а казан со столешницей находится на пристройке, и пристройка на собственном фундаменте стоит. И возможно, да невозможно, печь наверняка бы треснула, если бы не было демпферного шва, который я ставил не пустым, а забил его стекловолокном, чтобы он мог немножечко дышать и гулять. Колонна, которая приходится на середину печи, пришлось ее обкладывать кирпичом, а кирпич пропиливать примерно по 3 сантиметра кусочками и обкладывать колонну. Вот колонна, которую я обходил. И вот кусок стекловолокна, вот он шов как раз идет от пристройки, он проходит через печку, и вот стекловолокно стоит, которое препятствует слипанию 2 частей печи, чтобы одна часть на другую не надавила и не лопнул кирпич, трещины не пошли. В общем, столешница у меня подвешена в данный момент на уголках. Уголки подпирают верхний кирпич, пока он еще не замерз. Это первые 2 ряда. И внутри столешницы на 2-м ряду будет арматура. Арматура будет перевязана уже со стяжкой крепкой. И сверху будет финишная столешница из коричневого кирпича. Как вы уже видите, все готово. Внутри под этим рядом есть армирующий слой стяжки, что дает дополнительную прочность и экономия кирпича. Вот такая вот арочка. Обратите внимание, она немножечко углублена. Дымоход от печи идет вдоль колонны. Колонна тоже обернута базальтовым ватой, то ли картоном, я уже не помню. Это для того, чтобы бетон у колонны не горелся. Базальтовая вата, слой кирпича, потом идут дымовые газы. Вот так это работает. Это уже вечернее время. Арочка у меня выполнена классически с двойным кирпичом. Двойная арочка будет, то есть
снаружи она полукруглая, изнутри шамотная. Вот работа движется, уже стоит, и плита стоит, и уже скоро будет финиш. Умывальник немножечко не мог встать на место, потом пришлось спилить мне кирпичи, много-много раз подгонял. Видите, выборка очень большая и по углу, и изнутри, потому что умывальник не помещался. Вот я вам рассказывал, как у меня кирпич обходит, как я его на 3 сантиметра разрезал и обходил колонну. Вот крупным планом все хорошо видно. Вид сзади, колонна уже обошлась полностью. Со стороны двора видно, что это огромная печная конструкция. Вот он шов идет, демпферный, про который я вначале рассказывал. И полочка коричневая, которая идет по кругу и дополняет орнамент печи. Вот так это все выглядит в готовом виде. Дымовые газы поднимаются от камина кверху, а от казана дымоход идет не по задней части, а по передней части, по боковой части между шамотным кирпичом и стеной барбекю. Так вот сбоку дым проходит. Это еще одна конструкция. Я начал ее делать, пока беседки не было, была только залита монолитная плита. Арочка тут двойная, из шамотного кирпича, запилена клешем. Все аккуратно, красиво, швы тоненькие, что вертикальные, что горизонтальные. Вертикальные кажется немножко больше, потому что у кирпича радиус на углах, на вертикальных углах больше, чем на горизонтальных. На горизонтальных радиуса бывает вообще нету. Как всегда, начинается работа с гидроизоляции, с раскладки первого ряда. Вот таким образом я сделал первый ряд и выровнял его по уровню. Как вы сделаете первый ряд, так оно все и пойдет. Так уж это очень важный момент, делать первый ряд и вымерять диагонали, чтобы не гуляли. Здесь работаю примерно 2-3 дня, только что фотография была. А вот другие строители делают вокруг уже беседку. Пока я делаю печку, другие делают беседку. Вот так это выглядит со стороны. Здесь я, наверное, уже дней 7 работал. Если вам кажется, что это быстро, может быть и быстро, но я работаю по 15 часов в день. Потому если разбить это по сменам, по рабочим, то вдвое больше времени получается. Это мое ночлежное место. Там диванчик, а так как в доме очень холодно, там стоит масляный калорифер, чтобы тепло не уходило в потолок, я закрыл все это полиэтиленом, вот так я ночевал. Это пробный розжиг, сжигаю мешки из-под клеевого состава, они горят, зазнамбления нету, значит все хорошо получилось.
Это мой первый комплекс с именно такой аркой. Арка из двойного кирпича, изнутри шамотный, снаружи обычный красный. Двойная арка, запиленная лучики. Это мой первый комплекс именно с такими арками. Спасибо Александру за то, что он подсказал мне вот такой проект. Я ему сделал барбекю и получил хорошее портфолио. Вот так начиналась эта арочка делать. Кому интересно, покажу. Сначала делается арочка, выставляется, и к ней уже подгоняются боковые стены. Если вы будете делать наоборот, получится криво. Делайте только так. Тогда будет все красиво и аккуратно. Это печь с коптильной по российскому проекту. Проект был купленный, не знаю сколько денег. Шамотный пилить здесь не надо было, что и проще для меня с одной стороны. Но он стал так и выглядеть. Меня устраивает, честно. Ну, хозяев тоже устраивает. По крайней мере, претензий не было. Вот где я показываю, там нету замазки. Нет замазки, потому что самое нижнее место, оно нагревается очень сильно, кирпичи расширяются и выдавливают боковые стены. Чтобы этого не произошло, посередине я замазку между кирпичами не делал. Также и на ряд ниже тоже не было, потому что угли тоже дают большую температуру. Вот эта арматура, которую вы видите, это хвост от юшки, юшка дроссельного типа поворотного, самодельная. Она нужна для того, чтобы отсекать холодный воздух из барбекю, когда пользуешься мангалом либо коптильной, чтобы тяга не ухудшалась от подточки холодного воздуха. Это домик охотника, уважаемого человека. Я там делал комплекс. Комплекс я делал зимой, на улице температура доходила до минус 20. Рабочее место я укутал двумя слоями сарафановой пленки. Это помогло, была плюсовая температура, и все хорошо получилось. Ничего особенного в этом комплексе нету. Единственное отличие, что это круглое отверстие, там будет выходить электрическая вытяжка от плиты, а с угла будет стоять угловое окно. Да, и умывальника здесь не будет, будет столешница, но деревянная, потому место под нее оставлено. Вот так выглядит. Кирпич, кстати, не витебский, вроде бы Минского завода, если я не ошибаюсь. Кирпичного завода. Обратите внимание, вот она газовая горелка, а вот мороженый кирпич, который настолько скован льдом, что креветки глазированные вдыхают энергию курят льдом. Я завозил на улицу, отогревал газовой горелкой, отогреваются они весь день. Получается, то, что я сегодня отогревал, на завтра я мог уже пускать в работу. Вот такой вот отогретый кирпич шел уже на строительство комплекса. Единственный нюанс, если кому-то посчастливится так работать, вытирайте клей сразу, так как теплый кирпич, он сразу очень быстро, в общем, дает схватываемость клея. И если клей схватит, то будет плохо отмываться. Это еще один из лучших моих комплексов. Он хоть и не сильно большой, но весьма красивый получился. Вот так он выглядит. Здесь духовой шкаф сделан из шамотного кирпича. Он не чугунный.
Видите, дверка стоит отдельно. Сзади стоит 2 слоя утеплителя обязательно. Мало того, между шамотной вязкой в топке казана я тоже делал утеплитель, поэтому тут утеплитель в несколько рядов стоит. Возгорания просто не может быть в случае даже большого перегрева. Вот люди летают по улице, а я вот работаю комплекс, и работая дает свои плоды. Комплекс получился весьма красивым. Это у меня очередная работа, столбик, обычный столбик, хоть и со стеклом, стеклянная дверка, но он купольного типа сделан. Тут 2 купола, большая топка, это как считается тоже купол, и на 2-м ярусе полноценный купол по принципу печи Кузнецова. Труба здесь стояла железная, диаметром 120 сантиметров. Тяга тоже хорошая, гудит очень хорошо, печь работает. Единственный был нюанс: сверху на трубе стоял флюгер, и он мешал тяге, пришлось его убрать, и без флюгера тяга очень сильно выросла. Вот так начиналась работа. Сначала выставляются углы, а потом все остальное. А это та же самая печь. Вот она уже в работе. Как видите, задобления нету. А дверка, смотрите, на 3 шурупах слева и справа прикручена. Нет еще. Это прочистная для верхнего купола. Раз в 5-летку все равно придется чистить. И эта дверочка очень пригодится. Этот комплекс был сделан на основе предыдущего комплекса с небольшими доработками. Количество кирпича выросло в 2 раза. К сожалению, заказчик не оценил мои старания и оплатил так, как мы договаривались. Так как мы договаривались раньше. Это грубочка с маленькой лежаночкой. Лежаночка дает очень много тепла за счет того, что в нее заходит самый первый сгоревший газ. Очень много тепла поглощается лежанкой и потом, естественно, выдается в дом. Дом прогревается.
начала строительства. Как видите, внутри лежанки два дымохода горизонтальных. Дымоходы идут на уровне колосников. Сама лежаночка тоже получилась не очень высокая, что и радует. Так, как-то так. Эта печь одна, самая первая, которая построена в Республике Беларусь. 3 вертикальных канала, оштукатурена. Топка сделана таким образом, чтобы помещались длинные дрова, и они скатывались к колосникам и догорали. Этот комплекс остался недоделанным, так как вмешались соседи и уговорили за более меньшую плату доделать его. Потому я получил свою зарплату только за то, что сделал, а уже остальное не мое дело. Спасибо, соседи. Это камин не мой. Я ночевал в этой беседке и грелся над этим камином, с этим камином. Арка у этого камина очень высокая, 9 кирпичей вроде бы. Из моей практики арка должна быть не более 7 кирпичей в высоту, иначе будет задымление, как на этом экземпляре. Тем более здесь еще и кирпичики снизу подставлены, чтобы уменьшить портал. А в целом очень красиво и греет тоже очень хорошо. Пока я ночевал в предыдущей Ну, в общем, трубу видно. Это вот с другой стороны. Там видно, как сажа. Это первый запуск был. Сажа осталась. И видно все. Идеально работает. Не дымит. Камин под штукатурку. Вот такой небольшой. Полностью рабочий камин.
Это мои проекты, я их рисую, чтобы лучше объяснить заказчикам, как будут работать печи, прежде чем заключаю договор, чтобы хозяева знали, на что они подписываются, и я сам знал, на что я иду работать, на какую работу мне предстоит выполнить, чтобы без всяких подводных камней и изменений. Это не моя печь. Мне понравились арки. Я надеюсь, я у кого-нибудь тоже сделаю такие арки в будущем. Это программа Google SketchUp. Она мне помогает рисовать проекты, помогает людям увидеть, как-то сгруппировать некоторые модели печей, чтобы увидеть итоговую картину, что они хотят увидеть. Вот таким образом я подсказываю людям, показываю итоговую часть работы, которая предстоит уже на финише. Тут некоторые работы. Это вот коробка дома. Тут камины, печи, русские печи. Google SketchUp рекомендую. Спасибо за внимание. Нашел сколько смог. Обращайтесь, пишите. Замечания, предложения принимаются. Всем спасибо и пока.